Доброго дня, е, інтернет-видання Зараз інфо Володимир Хапчук. Ну, Ми хочемо вас питати, е, таке питання. Ось спілкуємося з Григорієм Пригебоєм, який раніше працював в середонецькій е, міській раді в виконкомі. І хочемо задати питання стосовно того, що нещодавно бюро економічної безпеки. Повідомила, що вона вручила підозри посадовим особам, що якесь сероденнецьке серодонецьке комунальне підприємство Луганської області робило фіктивні поставки дронів і реп військової частини, тобто. Насправді вони такого не робили, але робили ще фотосесії. Що нібито поставили ці дрони в військовій частині на загальну суму, як повідомляє БЕП в особо великих розмірах 5,5 мільйонів гривень. Ну І яка ваша думка, Григорій Валентинович, як працівника, екс працівника серединської міської ради і там виконкому? Яке це може бути підприємство? Володя. Привет, дорогой, во-первых, всем, кто нас дивится, знаете, мне, честно говоря, и абсолютно всем, вот по барабану, что это за предприятие. Там все, любое предприятие, сейчас бери, как говорят, релакованное предприятие Луганской области, там клейма не на, ну, не на ком Если в 22 году они сразу стартанули, в Домасе управление освиты стартануло, Кузьмінов, заступник Сєвєродонецької е, ну, військової адміністрації, Олешка, Вони крали у діточок під час війни і годували їх, представте, квітень, травень, березень, да? а березень, квітень, травень, у му році возбудились прокурор Василина, і що ви до сих пор вдумаєтеся? Сколько? Три с половиной года в оккупации Луганской области, да? Они э, на воле. На воле и работают, и отримывают зарплату. И непоганую зарплату суды э, переносят, прокуроры молчат, и тишина. Что касается всех предприятий, вот я приводил пример, Северодонецкий водоканал, да, который, ну, согласно своих уставных обязанностей, что он должен заниматься затем водопостачанием, водоведением э, в Северодонецку, так, но он успел 22, 23, 24 года по 1 сентября 24 года. Я считал свой основной капитал увеличить на 150 миллионов. А где он их взял? Кого он обслуивает? А ему просто напросто набрасывало. Э, військовая администрация, Ци, миллиончики, знаешь, и поэтому я их и называю, это обнальные сегодня конторы, их даже и не надо придумывать. Сегодня есть предприятия, вот они называются как обнальные. Ну, от Северодонецки да тот же водоканал. Пришел Харченко. Я говорил, только сечень почався 25-го року, заходите в Прозора, 600 тысяч, как вы думаете, куда? Юридические консультации. Ну просто 600 тисяч упали на счет і шосто тисяч скоріше обналічили і адалі ну, Кажемо нашим глядачам, що до речі, це приблизно 15 тисяч доларів. Там, я не знаю. Я знаю, що 600 тисяч це приблизно приблизно в какої-нибудь Олександрії или в Каніві однокомнатна квартира. Так, для переселенців. Для переселенців, да. Нужденних. От я був в Черкасах, спрашую у сім'ї. инвалидов. Говорю, сколько у вас в общежитии стоит комната? Ящики, Юлия, Рома. Говорит, ну, можно 10-12 тысяч купить. 10-12. В Черкасах в областном центре, но это э, малосемейка. Точно так и 450 тысяч на те же юридические консультации в 2024 году. И 320, и 280. Больше полтора миллиона на всякие услуги только за год. Вот предприятия такие. А це, скорее всего, я так думаю, водокан... Ой, эм, троллейбусное депо. Так вот за троллейбусное депо, которое должно тоже обслуживать, да, надавать и транспортные послуги. Я бы хотел сказать, а чего троллейбусы стрюк трюк не вывез? Новейшие в 2021 году купили на 40 миллионов. Вернее, на 39. Чего ты не вывез их? Так Острюк вот, Стрюк сегодня на свободе. На свободе. Главный тот, который по Северодонецку должен отвечать. А Гайдай не организовал вывез. Комунального майна області і головні не були вивесі. Слухай, ми про Гайдая. Три місяці було от, ну, в розпорадок. Когда ты розказуєш пусты відронь і трепів возили вони по військовим частинам? Так это то же самое было з Гайдаєм і с Юрченко. І з Кузнецовим. Так вот я хочу сказать кто е, вообще представляет эти особые, кого они представляют? Все главы военной администрации – это представники президента. Это вертикаль президентской власти. Кузнецов – народный депутат. Не просто народный депутат от Северодонецка. Он представляет фракцию «Слух народа» – это президентская фракция. Вот яка ганьба сегодня вот этих посудовых особ. И тот же Харченко, я хочу нагадать, 2 вересня как раз арестовали вот эту банду. Гайдаевскую, кузнецова юрченко и там кто там с военных я не знаю фамилии а первого числа харченко эти дроны которые закупал скорее всего юрченко ну рубежанская администрация возит военным ну на фото это было первое анонсирует юрченко у своих соцсетях э -э те дроны с Харченко, а 2, 2 числа уже на следующий день паркуют э, с помеченными купюрами Кузнецова, Нардепа и цього, э, Гайдая, у которого тоже находят. И он под дурака тоже валит, что да я не знаю, кто-то дал, кто-то. Так вот это релакованные предприятия, абсолютно все это прокладки как обнальные конторы. Где сейчас, скажи мне, работает Кузьмину? Возглавляет Светанок. А кто Светанки до этого? Комунальное предприятие. Да, коммунальное предприятие Светанок, которое обслуживал, э, жил фонд э, в Северодонецке. А кто до этого? Кузьминова, человек, которого он поставил. Перцух. Царство ему небесное Юры. Как раз и папа, и Юра. Ой, ну, папа, я не знаю, как папу того звали. Ну, это семья, которая занималась обналом. Что такое обнал? Это предприятия бабочки, через которые прогонялись деньги э, со счетов э, бюджетных э, установ. У, от Кузьминова Перцух не вылазил с кабинета. Наши кабинеты напротив были. Он там не вылазил от него. И он загадочно умирает. Потому что он был директором коммунального предприятия «Светанок». В Днепре он вот просто взял и умер. Сначала там было предположение диагноз от газов потом что-то тром оторвался. У меня вопрос. И сразу же Кузьминов на его место его поставили. Освободилось место. Я его не обвиняю. Но вот загадочная смерть почему-то. Нормальный 40-летний пацан вдруг сразу раз обнальщик, самое главное. Занимался обналом, транспортом, как Кузьминов. И вот эти вот предприятия, это схема, схема уникальная. Выделяются деньги на обслуживание не 10 тысяч, да, но юридические консультации Ну 10, 20, 400, 500, 600 тысяч На услуги каких-то там консультаций Предпринимательской деятельности И точно так же они с дронами придумали Пустые коробки возили, гоняли Я не говорю, что все это было Как бы левое, но попадались и леваки И командиры войсковых частин, частин Которые за гайдаем попались, видишь? Они теж пішли на те, щоб дурні деньги зарабатывать. Ну що, на войне всі так зарабатывают, Володя? Куди ти? тилиночку? Ну давайте ще вернемося до цього комунального підприємства і скажемо таке питання. Наш, Я це... його не знаю, там повинна цікавити дінхуй. Су суспільство і нас. А, ну, смотри, дивіться, а, комунальне підприємство витрачало кудись гроші. У даному випадку а, в чому так сказати ганьба? Цього випадку що це підприємство нібито поставляло військовим частинам, але підроблялись документи військові, тобто підробка, тобто ці е, дрони не поставлялись. а контролювати повинно комунальне підприємство, голову, начальник міської військової адміністрації. Сначала я тебе сказав про Як кормили дітей. На бумаге. ФОПов этих даже не было, которым перечислили 10 миллионов. Их не было. То есть люди вывозят детей, они на бумаге Кузьминов и э, ця, начальник управления освиты кормят детей. Списали эти бабки, акты подписали. Директоров школ нашли дурноватых, которые за три копейки подписали эти тоже акты. И эти вроде бы через фобов продукты пошли на эти школы. Ты же не понимаешь? Мы вас почули. Точно Мы так и здесь. Сказать, что у данному выпадку не, э, так сказать, привлекать до ответственности и начальника Сиродонецкой міської військовой администрации за бездеяльность. Да какое бездеяльность? не контролировал коммунальные предприятия. Да он в как минимум за бездеяльность. Да, Володя, они все в теме. Как ты. Если бы Волченко начала давать показания, почему они все пообсирались, потому что потянулся бы и Стрюк, и Кузьминов, все, я не знаю, почему они молчат. И вот этих бы выпадков не было. Волченко тормознула, дали бабла прокурорам, которые просто успокоились и даже повторно на отстранение Кузьминова они ж не подали. Они не подали повторно на апелляции на Кузьминова отстранить от занимаемого должности. Он еще работал заступником, а потом, когда пришел этот Харченко, при Лесагоре работал, его попросил, скорее всего, гайдай. Достав пацана, ну пускай там он схематозничек такой по схемам. И я смотрю, Харченко уже поплыл. Давай, типа, он будет там рыть какие-то там креп сооружения. Еще туда его давай, ты, чтобы он там, сука, руководил и бабки там осваивал. А... Ты же понимаешь, ну тут хорошо сейчас прикрепили. Гайдая. Я просто больше чем уверен, что Харченко ждет такая же участь вот с этими схематозниками, понимаешь, с прокурорами, Василинами, с такими службами безпеки. И дай бог, чтобы вот все шобла побыстрее раскрутили и попересажали. Роблять, они сейчас роблят больше, так сказать, тонко филигранную работу. Создали какие-то громадские э, рады нахер, про, про бюджету. Ну, я хочу ще сказати, так, таке питання, ёпки, що так. бюджет Сіродонецька, коли була громада, півноційна працювала, тобто до 2022 року був 1,6 мільярда гривень. Зараз бюджет Серодонецька мільярд, але громади, як такової, тобто цієї ні, цієї нагрузки всієї, ну фінанси це... нету, а мільярд гривень кудись розподіляють. Володя, так от смотри, на 5 тисяч чиновників Володя, і все Володя, от смотри, водоканал щоб ти розумів, ніколи Мы ему не давали никакую дотацию с бюджета. Я вот знаю, я шкурировал курировал ЖКХ. Он, он был самоокупаемый. Да, это был таун-сервис назывался. Не, а потом да. мы его забрали при мне. Я настоял, и депутаты настояли. Мы его забрали. Забрали у Бойко, забрали у Грицишина. Забрали опять собственность коммунальную. Мы его забрали. И он был самодостаточный. Он даже более того делал ремонты. Ну, абсолютно все. И достойную зарплату получали в водоканале. Сейчас за два года влили 150 лямов. Ну, вдумайся. Но ну, если 600 тысяч, 400... Пи... Вот я четыре цифры только тебе назвал. Это 25 год, январь месяц. 600 тысяч, юридические консультации, 450, 320, по-моему, и 260 за 24-й год. Только юридические консультации, 1,5 полтора ляма. Ну просто, это просто взяли, говорят, ребята, нате, получите, да. Ну там была это, Юля, Юля, но ну она сейчас отвалила. Юрис такая, дуже потужная была, потом замша ее. Я не помню, как ее фамилия зовут, Юлечка. Забыл, как твоя фамилия. Ты там еще не в Северодонецк не ломанула. Потому что я знаю, многие уже уезжают. Те, которые наворовали, чиновники, уже потихоньку отваливают в Северодонецк. И причем один из директоров коммунального предприятия. Причем по-тихому. Я фамилию не называю. Да-да. Руководитель Тепло-Коммун-Энерго. Тепло-Коммун-Энерго. Он уже в Северодонецке, ребята. Он обиделся Но, на что-то. И чё? в 25-м году спокойненько туда поехал. почему а молчать наши посадовцы, высокопосадовцы. Нет, нет, посадовцы будут молчать. Общественность, алло, педриоты. Алло, общественный совет, они же так называют, громадский. Да, да? громадский за, совет. За, за, за бабки грандоеда, вот они называются, громадский. Какая вы, блядь, громадский? Прости, господи, Близ... мою душу, Близ... да, да, пикните, пикните, Володя, да. Какая вы громадский? Если вы сидите рядом с тем Харченко, который 8... анонсирует, я 880 миллионов на армию, а кто ему давал такое право? Мои деньги? Твои деньги? Еще кого-то? тратить, пускай да, если мы бы согласились на армию, почти миллиард. А что не на переселенцев? Я понимаю, это кличку бы сделал. Почему а да, молчат все активисты громадские? Куда девается миллиард 880 грошей? миллионов. А из них же, почему я говорю на армию? Это вроде бы неплохо. Но там же 30% уже откат. Это 300 лямов положит Харченко, а его шобла это себе на карман. Шобла, наверное, которая его поставила, скорее всего. Поэтому тут 100% будет. И э, я понимаю, если бы это был бы Виталий Кличко на армию, да, с работающей области. Или Филатов, или там Садовый, области, которые работающие. Там, где же... У нас оккупированная область, у нас переселенцы же бракуют, у нас нищебродов, посмотри, сколько. Посмотрите сколько, плачут, звонят нам, на ВПО приходят, просто-напросто, на костылях, говорит, никто не помогает нам. Сволочи, конченые, блядь. Вот это я тебе хочу, сегодня вечерний Киев, да, и будут такие конфеты, а я вам рассказываю. Эта влада просто, она закончит дуже погано. Харченко, если ты думаешь, что ты вечный, подивись, где твой гайдай предшественник, Тот был самый великий. Вот ты знаешь, как там многие мне рассказывали, любили. Да. Стрюк закончит тоже херово. Кстати, на всякий случай для Службы безпеки Украины. Кто пропускает через таможню его жену? Каждый месяц она ездит сейчас. Дети Стрюка в Польше. И постоянно жена, знаете, для чего туда к ним ездит? В основном вывозит бабки, которые нашинковал Стрюк. Их же надо как-то вывозить и там как-то легализовать. Вот Стрюк, СБУшник Стрюк, получил группу, и его жена, посмотрите, раз в месяц, а может раз в полтора месяца, не знаю, ну такая вот примерно периодичность ее поездок за границу, она вывозит туда бабки. Это да, мне так рассказали. Более того, Стрюк на свою маму купил домик. Неплохой, говорят, домик. Там, где эта баба Таня живет. Подружайка его мамы. А его крестная которая тоже очень охренительный специалист с Херсона, которая тоже вела социалку, и там тоже. Тоже, тоже есть за что взять. Э, Кое-кого. Вот чем? это Северодонецкая военная администрация. Никого северодонча нет. А кто сейчас там? Эта девочка, которая, Бойко Евгения, приехала в Киев, да? э, перевела с Днепра сюда военную администрацию. А знаете из-за чего? как бы мотивируя тем, что Харченко сказал, тут больше всего северодончан. Да не. У Бойко его подружайки, тут квартира есть. И ей в дне ну не дуже как-то э, интересно туда ездить. У нее тут квартира, у нее тут все хорошо, у мужа все хорошо. И перетянуть всех людей, бросили они там жилье, и тут бегают бедолажные чиновники, снимают себе жилье. Э, все замы, Никого нету, не ни трудоустроен никто из Северодонецка. Все залетные, все приезжие, все заезжие. И управленцев том, много поменяли кого. А, кстати, этот же, я же сказал, то, что ты сказал про 5,5 миллионов, коммунальное предприятие, он же тоже не местный. Он не северодончанин. Че гнидин, чи какой, я не, не, фамилия такая, знаешь, какая-то. Ну, можно подавиться через да. реестр. Это вообще, ну, человек тут, который пришел просто... Шинкувати бабло. Не наш, ні не Ну, Просто заїжджа. Все, Володя, Вічерні Київ. На цьому закінчуємо наше да, інтерв'ю, питання. Трошки відхилились від теми, але тема головна. місто Сіродонецьк і Сіродонецька і Луганської області робить висновки.